Ируха мечтает, короче, о Митяе. Тут взяла швабру в руки, метет. Не очень-то ей нравится это дело, я смотрю. Ну а вот, а как вот? Люди живут без роботов-пылесосов. И ничего. Я хочу так жить. Ты не хочешь так жить. А они живут, блин. Я хочу 2 Митяя. 2 Митяя. Ладно, пойдем спать. Будет те 2 Митяя.